Тимашевская школа, Попова Таня, пусть трудится душа. Солнечные зайчики мне стучат в окно. Просыпайся, внученька, солнце высоко. Поспеши на речку, на цветайский костер. Там стихи и песни, и важный разговор. Что мне нужно делать? Спрашиваю я. Ничего, ответила, пусть трудится душа. Я уже на речке, и душа в труде, а вода прозрачная, и листья на воде. В речке отражается праздничный костер, и ведут ребята важный разговор. Отчего же сладко на сердце у меня, словно те, кто рядом, все они родня. Нет пока ответа, но трудится душа, значит, будет эта задача решена. А костер пылает, высоко горит. Цветаева Марина со мною говорит.